Оксана Самойлова, Ким Кардашьян. Жену Джигана частенько сравнивают с американской дивой Ким Кардашьян, хотя у нее и нет таких выразительных бедер. Зато стиль одежды и выбор мест для своих фотосессий совпадают так часто, что сомнений не остается. Оксана следует за каждым шагом своей знаменитой коллеги из другой страны. Анастасия Решетова, Ким Кардашьян. Бывшая подруга Тимати, Анастасия Решетова, также поддалась влиянию Ким. Ее образы копируют стиль американской суперзвезды, но важно заметить, насколько удачно она адаптирует эти образы под российскую публику. Настя Ивлеева, Дуа Липа, телеведущая и блогер, не раздумывая, взяла на вооружение стиль певицы Дуа Липа. От яркого макияжа до необычной одежды Ивлеева повторяет каждый шаг знаменитой певицы. Некоторые ее за это ругают, но Настюшка не была бы собой, если бы обращала внимание на каждый комментарий под своими фото. Сейчас, кстати, стиль Ивлеевой сменился. Наталья Рудова, Хейли Бибер. Стиль российской актрисы порой абсолютно идентичен стилю американской звезды Хейли Бибер. Но, кажется, Наталья уверена в том, что все ее поступки правильны, поэтому не обращает внимания на колки и замечания критиков. Инстасамка, Доджа Кэт и Карди Би, эпатажную российскую рэпершу часто критикуют за то, что она сперла идею за границей. Публика отмечает, что стиль ее поведения и внешний вид полностью копируют Карди Би и Доджа Кэт. И в этих обвинениях определенные есть здравое зерно. Егор Крид, Джастин Бибер. Лейбл Black Star, возможно, задумывал сделать из Егора Крида российского Джастина Бибера, но Егору, кажется, самому по душе такая затея. От прически до аксессуаров Крид повторяет каждый аспект стиля своего американского аналога. Полина Гагарина, Диана Крюгер. Судя по всему, когда популярная российская певица решила сменить имидж, она обратила внимание на актрису Диану Крюгер. У них и правда одинаковый типаж, и даже лица очень похожи, будто две сестрички. Сегодня же у них даже прически и стиль одинаковы. Однако, мы все равно помним, что каждая из них уникальная звезда, и любим их от того не меньше.